даст. Большую надо пустить. Что-то надо? Ну, это передняя тоже под это подложить. Живот-то не задевал. Нет ее, не назад. А, в принципе, да, назад все будем выезжать. Повыше, видишь, просто. Задевал. Жопа-то вроде не держит. Еще наверх, вперед немножко. Еще. А ты толкай. Смотри, наложим. Положишь, наверное, колесо. Все, пускай. Второй-то у кого? Там остался на месте.